Играем легко, а звучим сложно. Сейчас покажу. Также в пентатониках можно брать ноты не извне пентатоники, а как бы с серединки, да? Там, где у нас здесь находится средний пальчик, например. При этом можно совмещать два подхода, да, то есть миксовать пентатоники, добавлять нотку извне и как бы изнутри пентатоники. Получится очень классная такая необычная джазовая крутая импровизация.